Всем привет! Значит, в предыдущем видеосюжете я вам рассказывал о книге «Доктор Сон». «Доктор Сон» — это вторая часть продолжения романа «Сияние». Вот его первая часть, которая называется «Сияние», которая как раз и будет раскрывать нам сюжет и историю Дэнни Торренса, мальчика, который обладает сверхъестественными возможностями. Итак, книга издательства «Клуб семейного Дезвилля». Вот такой вот толщины. Значит, в ней 660 страниц. Описание. У всего шикарного отеля в горах лиха слава. Колись там сталася страшна трагедія, тому взимку в його стінах лишаються тільки привиди. Але цього разу опинитися тут не пощастило одній звичайній родині. Батько Дені найнявся доглядачем пансіонату. Саме в готелі п'ятирічний день дізнався, що він сяє. Хлопчик може бачити справжні його мешканців і знає, що ховається за дверми кожного із сотні. розні номерів але йому відкриваються не тільки жахливі події які сталися тут минулому він може передбачити яка страшна небезпека чекає його на и на нього та його близьких. на його близьких Значит, на русский язык перевожу что рассказ будет идти о простой семье которая отправляется жить в отель в отець отец Джек Торренс будет присматривать за Хозяйством. Отель закрывается на зиму, но в отеле остаются привидения, которые будет видеть их маленький сын Дэнни, которому всего лишь 5 лет. Его сверхвозможности называются «Сиянием». Я надеюсь, это будет интересный роман, поскольку это один из первых романов Стивена Кинга, которые были опубликованы после того, как он подписал контракт с издательством на выпуск его произведений. Ну, а на этом все. Ждем следующего видеосюжета, в котором я расскажу о первых 100 страницах, прочитанных мною романа Стивена Кинга «Сияние».